Ну, ребят, пожалуйста, зачем вы так делаете? Ну вот зачем? Просто посмотрите на это. Посмотрите, ну вот, посмотрите на... Он просто плагиатит меня. У него даже не такая аватарка, ребят. Я настоящий, да. Он делает такие же действия, как у меня. Он просто лайкает все комментарии, как и я. Конечно же, кроме моих комментариев. Ты просто плагиат. Ты меня взломал и удаляю канал. Ты лох. Я лох? Ребят, я просто... Меня взломали, не верьте, Чапик Про. Да как тебя взломали, если ты... У тебя даже аватарка не такая. Если бы тебя взломали, почему у тебя 8 подписчиков, а не столько, сколько у меня были? Как я тебя взломал? Я даже клянусь, я вам клянусь Богом говорю, я даже не знаю, как взламывать. Вы что, понимали? Что мне там Астан пишет? Что Астан пишет-то? Я просто... Сейчас. Как это получилось? Вот, я просто написал поиски Чапик Про, думал, что новое видео. Угу. Смотрю. Новый Чапик Про. Просто захожу на его канал. Ну вот. Вижу, что там повторяются твои видео. Ну вот, он подтвердил, Я просто, ребята, пожалуйста. Господи, Что он говорит? Привет, ребят. Это я, тот человек, который снимался Чапик Про. Ну понятно, это уже. Да, это ясно. Это то же самое, то, что он написал. Я вижу, что вы отписываетесь, но этого делать не надо. Нет, все, уже смысла нету. Я просто нафиг удаляю канал. Потому что... Ну как вы можете ему верить? Как вы можете этому... Я не знаю, я не могу понять. Я сейчас заплачу, клянусь Богом вам. У меня сейчас мурашки по коже. У меня просто рука трясется вся. Ребят, я не знаю, как вы... Я настоящий, ну как? Как такие люди еще... Блядь, все, я сейчас заплачу. Извиняюсь за мат, но... Ребят, пожалуйста, ну вот зачем? Зачем? Как? Я не понимаю. Вот, смотри. 2 дизлайка. 2 дизлайка. Я не понимаю, ребят. Я оригинал? Ты оригинал? Ты оригинал, да? Он оригинал, значит. Ребятки, Астан вам подтвердит, пожалуйста. Вот все просто дизлайки ставят. Все, мне... Короче, где ты такого ненастоящего Астана нашел? Господи. Удали канал, или я тебя удалю. Я? То есть мне удалять канал? Мне? Мне или он ему говорит? Я просто сейчас пролайкаю, и его... Хотя, стоп. Вы бы пролайкали его на моем месте? Где-то такого настоящего... Это и есть Астан. Астан, господи, ребят. Если вот, понимаете, я сейчас выкладываю этот ролик, и я просто не понимаю, как. Если бы я не нашел, допустим, я нашел такого Астана, а откуда? Подтвердит, пожалуйста. Откуда у меня этот голос? Вот откуда я голос нашел? Ну пускай просто, если ты такой смелый, пускай давай, вот я кидаю тебе вызов, давай, да покажи нам свой голос. Давай просто сними себя, покажи свое лицо, если ты такой смелый. Я легко могу показать свое лицо, мне все равно. Покажи свое лицо и голос. Вот просто покажи, я тебе сейчас кидаю вызов. Давай. Я сейчас клянусь, я не могу понять. Здесь пока... Ага, значит, удалил, да? Удалил все видео, да? Короче, ребят, я не знаю, что происходит. Господи, боже мой.